Когда пьет, да, а когда стоп, Когда стопочку назад. Бахарова. Мемориал, ты говорил, были здесь. Братская могила. Стояли здесь палатки и лечили. И немцы разбомбили палатки. Санитарные палатки с красными крестами, да. А это память летчикам, которые сражались на кукурузниках, девчонки. Которые тоже погибли здесь. Девчонки, да. пилоты, да? То есть немцы не стеснялись, они уничтожали все полностью.